4 правила, как выбрать строительную компанию для ремонта вашей квартиры. Первое. Нужно определиться с сегментом. Будет эта компания из сегмента эконом, бизнес или премиум. Второе. Нужно изучить уровень дизайн-проектов, с которыми работает эта компания и работает ли она с ними вообще. Третье. Вы должны изучить соцсети компании и убедиться, что у нее есть не только красивые картинки, но и обязательно видеоотчеты с реальных объектов. Вы должны четко понимать, как выглядит ремонт от этой компании на каждом из этапов данного ремонта. Вот вам 2 фотографии. Напишите в комментариях, а какую из этих компаний вы бы выбрали сами. И 4. Нужно обязательно посещать объекты вживую, потому что картинки, фотографии – это все здорово, но их можно подделать, можно что-то нарисовать или дорисовать, а вот глаза не обманешь. Если вы приходите на объект, там чисто, порядок, и там все сделано аккуратно и красиво, значит 100% это так и будет на вашей квартире.